Ребята, всем большой привет! Вы на канале Будни Звукача, и это очередное видео. Сегодня хочу вам показать вот такую машину Kia Sportage. Она из города Казань, собрана в студии Audiomaster. Давайте заснимем на нее обзор, потому что машинка очень интересная, система очень интересная. Давайте я вам все покажу. Хозяин машины Ильнур. Да. Привет. Очень приятно. Приятно. Давайте пробежимся. Вот капот нам уже открыл. И отсюда я сразу вижу у тебя секцию литий железофосфата. Это соточка или Да. сколько это? Да. Да, 100 ампер. А, нет, подожди. 200. Нет, это 160, наверное. Вот, 160. 160, Да, вот смотрите. 160 ампер часов это у нас у тебя под капотом. Вижу много протяжек силовых. Тут, наверное, полтинник, это как минимум. По генератору у тебя Мехман 320 в количестве вот одной штуки. И у тебя, в принципе, по питанию под капотом все. Да? Все, давай перейдем, наверное, в салон. Самое интересное, там посмотрим. По фронту мы видим вот такую бодрую калитку. Кожа, рожа, все дела. Очень красиво, грамотно сделано. Так, давайте вместе с вами посчитаем. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 пар соло V2. Соло Нео. Соло... Не, Соло 8. Соло 8. Соло 8. В количестве 8 пар. И у тебя по твиттерам это у тебя герцы, да? Какие большие. Все, я вижу. Давай в салон сядем. Давай. И заодно послушаем. И также расскажу, что есть внутри. По магнитоле это... Подожди. Это у нас iPad. iPad, я вижу, да. Нифига себе, дорого-богато. Он за что отвечает? Ну, здесь как бы я просто ВКонтакте слушаю музыку. И удобно. А у тебя отсюда передать сигнал уже на Пионер. Да, так сделать. 99-й Пионер? Да, дорого-богато. Дорого-богато. Ну, брал я его, правда, еще год назад. Тогда еще цены были такие. Первый раз за всю свою жизнь вижу 99-й Пионер. Прикольно. То есть сигнал, ты любую музыку отсюда находишь, передаешь сигнал сюда, отсюда уже по всей системе. Блин, вообще классно. Так, поворачиваемся назад, ребят, и сзади самое интересное, самое крутое, это у нас стена, собрана на 6 сабах Pride S15. Вот такая бодренькая стена, разукрашена, сделана аэрография. Это что такое? Это кто? Веном. Веном, вижу. Дальше тоже Веном. Там у нас призрачный гонщик, я все вижу, все в огнях, с подсветкой, аккуратно, красиво, вообще классно. Это все по усилителям, это все сзади. Да. Что, туда отойдем, посмотрим, да, что нам, давай. То есть питание, оставшиеся и усилители у тебя расположены сзади. Да. Вот я сразу вижу Квазар огромный, Q28, и он у тебя полностью на собовое звено, на эски. Да, он у тебя качает 6 эсок. Вот такой вот мощный дистрик. Вот у нас плюсы, где у нас идут с предохранителями. И вот такая огромная шина рядом. Это у нас уже минусы. Питание у тебя, ты говорил, у тебя литий железофосфат. Еще дополнительно 700 ампер часов. Расположено, получается, вот за этой фальшполом, да? Все так красиво оформлено, сделано. Без какого-либо колхоза. Аккуратно, красиво. Это привет, кстати, огромный Ильдару Audiomaster. Все, да. А усилители у тебя на фронт что? На фронт идет
Стэдсон 10 А, 500. сбоку вот здесь вот справа от стены у тебя расположено. Этот идет на правую калитку, этот у нас шел на тыл, у нас был еще тыл на крыше, но мы его сняли. Слушай, опять дорого-богато. Ну, да. То есть 10 киловатт на одну дверь, 10 киловатт на вторую Да, дверь. все верно. Обалдеть, просто обалдеть. А на рупора у тебя на герцы? Пойдем уже с другой стороны, да? Вот здесь вот еще один 10 500 идет на левую калитку. И Dynamic State идет уже на рупора. Так, подожди, я запутался. Один 10 500 с той стороны на правую калитку, Ага. на левую калитку. И еще один 10 500, он шел на тыл. Тыл стоял еще. Он пока не работает. Ну, тыл Он мы здесь, сняли, да. Все, я понял. А это уже у тебя на рупора, на герцы рупора, идут, верно, да? И это уже, это балансир. Это балансир. На литий железофосфат. Все верно. Все, его включу. Вот так, оп, и все. И показания, видите, по вольтажам каждая банка. Общая 13,3, и тут все. Ну, вообще, топ вещь. Да. Отлично, супер. Очень Ну, я вещь. думаю, по системе мы все рассказали. Самое время, наверное, хорошенько сейчас навалить. Мне включишь. Я уже до этого подходил, смотрел. Я, ребята, видео обязательно ставлю. У девчонок там волосы колыхает, будь здоров. Капюшон меня вообще срывает. Но мы сейчас обязательно еще раз послушаем. конечно. Все, давай сейчас сядем, да послушаем. Get it. Turn this shit up, Billy. Yeah. Off them Zanny bars, like we took a trip to Zanzibar. You should probably take your own shit. You can't handle ours. Why you phone snitch? Fucking playing with the camera for? All my dogs rocking camouflage on them handlebars. Hand to God, all this fuck shit I just can't applaud. We ain't standing for it. Paralyzed, I'm like it's mandatory. Never sleep, turn the days to weeks, I turn the weeks to months. I've been gone, I ain't coming back. I can't even front. Damn, ain't this what the fucking people want? Ain't this what the fucking people want? I've been sleeping like I need some more. Hit it twice. Let me take a trip. Let me take a trip to Zanzibar. Off the Zanny bars. Let me take a trip to Zanzibar. Let me take a trip. Let me take a trip to Zanzibar. Crazy Mike and a pair of Asian dykes. My kind of party. Took a trip to Zanzibar. Off the Zanny bars. Let me take a trip to Zanzibar. Let me take a trip. Let me take a trip to Zanzibar. Jumping all over my fucking face, man. Это глупее спичь. Ты можешь угадать? Так, только что мы послушали 23, 26 Гц. Это дело. Как думаешь, Ильдар, что это вот? Давай. Как ты не... Это очень опасно. Нет, как думаешь, что это такое? Навскидку. Усилитель. Усилитель. Молодец, молодец, хорош. Страшно. Хорош. Да, выглядит очень страшно. Очень страшно выглядит. Это уже держаться, чтобы, да? Да, это если тебя будет сносить ветром, обязательно держись за Когда я нее. говорю останавливать, только останавливаем. Когда он вот так рукой махать будет, прибавлять, значит это громче, больше. Ты перегорела, Марина.
голову ломаю, поклемали сразу. Че себя лучше бы не знал. Как ощущение? Нормально. Как дышится? Дышится как? Трудно. Это тебе еще мягко включили. Ну, я тебе скажу, это вторая машина. Первая самая опасная, знаешь, где я сидел у кого? Где? Егор Матвиенко. Да? Это вторая. Нет, смотри, не-не-не. Что? Тебе смотри, не-не-не. Там дышать труднее Тебе было. включили сейчас низкую Ну, частоту. давай самый сильный. Давай еще самый раз. Давай еще сильный. раз ему Давай самый пожестче. сильный. Пожестче ему. Да. 35-39, что-нибудь такое. Давай вот это окно закроем. И Я сидел, я вот, прям дышать вот не сейчас мог. ты охуеешь. Давай, повыше. Да, ему повыше, прям. Это вторая машина. Ну, сейчас есть. Ну, сейчас почувствуешь, сейчас почувствуешь. Что, чувствуется? Знаешь, что прикол? Глаза у меня прыгали, глаза. Не, кадык не шевелится? Есть? Ребята, это был обзор громкой Kia Sportage из города Казань. Ильнур, большое спасибо тебе. Послушали вообще от души. Сами видели, хайр-трик есть, давка есть, все есть. Вообще все круто. Все, ребят, всем большое спасибо, что посмотрели это видео. Все, давайте, всем пока-пока.